Всем приветики, как дела ваши? Короче, я хочу свою рубрику создать. Это, короче, какая мне песня понравится, я такую песню буду петь сама голос. Вот. И если вам эта рубрика очень понравится, тогда я сделаю еще много таких рубрики, короче, это будет название рубрики, сейчас придумаю. Я, короче, придумаю, вроде, буду петь понравившиеся песни или петь понравившиеся песни. Короче, типа такое, если придумаю. Давайте, мне сегодня понравилась песня «Камин». Это, короче, вроде песня Эмана, вот, или Эмана и потом Джонни песня. Вроде. Давайте начнем петь песню «Камин». Вот эта песня мне очень сильно понравилась. Давайте начнем. В камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, все твои обещания пустота. Если вам понравилось, как я пела, тогда, пожалуйста, поддержите меня, подпишитесь и поставьте лайки. И, пожалуйста, давайте сделаем новых комментариев. Пожалуйста, поддержите. Все. Я целую маму. Всех люблю. Давайте всем пока. Давайте поддержим эту рубрику.